Ну и как тебе машина? Блин, машина прикольная По сравнению с моей шкоткой И по езде, как бы, ну, руль Мягкость, понятно, что это уровень, как бы Повыше, но понятно Что моя та первая, да Тоже, как бы, дорога мне Супер Октавия, а да Октавия Ну, в принципе, это тоже очень офигенная машина Спасибо Клюеву Андрею Петровичу Правильно? За, за то, что он отметил, как бы, да, вот мы приехали вчера, а сегодня уже он вот так вот, там не было стоп камер, там не было тупо миллион людей, которые, а, а, он просто от себя за то, что он кайфует этот бокса, за то, что он любит бокс, э, просто вот, пацаны, посмотрите в окно, мы фук, они стоят, поздравил, вручил, все, удачи. Да, я, честно говоря, вообще не ожидал, что будут такие подарки на это, не, не настраивался абсолютно, то есть... Для меня было вообще вчера это, ну, не то, что приятное удивление, я просто был в шоке, когда сказали, что всем подарят машины, то есть, ну, автомобиль отличный. Я, в принципе, так как-то никогда не интересовался Volvo, но сегодня я сел, проехался и понял, что мне очень нравится такой автомобиль. А у тебя до этого машина какая была? У меня Шкода Octavia Tour была, то есть, ну, тоже мне как бы, устраивает, хорошая машина, но когда есть такой вариант, то уже, как бы, на Шкоде уже не очень хочется ездить. Себе оставишь? Ну, я думаю, что да. А -а -а. Какие номера себе сделаешь? Еще не думал? Не, еще мы сейчас это с пацанами обсудим. Получили мы сегодня машины. Благодаря Люву Андрею Петровичу. Нам выдали новенькие Вольвы за прошедшие Олимпийские игры. Поэтому спасибо, что есть такие люди, которые помогают, которые не забывают. Еще больше приятно, что это все, как бы, государственные люди. Ну, всем, в принципе, Вольвы дали. Ну, просто разного, как бы, Васе и Саше Усику дали джипы. А всем остальным S80. Такие, как у меня, они одинаковые. Номера вы еще не получили, да? Номера? Нет. Завтра только будут оформлять машины. Ну, завтра уже сделают, я так понял это особо проблемы это труда не составит. ты себе больше номера делать какие? Киевские или нет? Не, а там мы, как бы будет только ну, написано область и все, а остальное буквами. Номерной знак будет? Да. И что ты себе хочешь поставить на знак? Я не знаю, олимпийские кольца поставлю и, и еще больше не знаю, не думал что то Ну машина очень классная по сравнению после Форда Фьюжена. Я, то есть, очень доволен. Для меня это крутая тачка. Ну, очень приятно было ну, получить новую машину. Вот от Федерации очень приятно, что ценят э, достижения наш труд, который мы делаем. Это неописуемо. Это знают ребята все тоже, которые сегодня подарили машину. Я рад за них, рад за себя. И э, это очень приятно, что позволили в таком возрасте купить себе машину, как бы, ну, при том с нуля и такую хорошую, такого, ну, она как бизнес-класс идет, ну, позволю себе могут только, наверное, дети очень богатых родителей. Вот. А тут ты достиг этого сам, и это намного, на намного приятнее, когда ты достигаешь сам, и тебе дарят машину за твой результат, за твой труд, за то, что ты сделал. собираешься машину подарить? Я уже подарил машину ты своему тренеру. Вот. Я с ней выехал, Туда только, где мы собирались с ребятами, ну, чтобы колонна ехать. Я дал тренеру ключи, говорю, тренер, садитесь в вашу машину, я вам ее дарю. У него была машина Audi a 4 на которой мы очень много проездили, она очень много помогала, спасала по соревнованиям, по этим. Но он в декабре он, в, тому, в того года, 24-го где-то или 25-го, они с братом возвращались в за вдвоем и мы попали в аварию, ну, и машина ну, ремонту не подлежит. Так что он ну, уже 8 месяцев уже без машины. Вот, так что я подарил ему эту машину. <с> он рад, счастлив, <с> не может отойти, там, звонит. Приятно, что делать человеку приятно, который вложил в меня, можно сказать, всю жизнь. Не видел свою семью, не видел дочек, которые растут. Все время на сборах, на сборах, на соревнованиях со мной. И, ну, как бы, я думаю, он этот заслужил, и он искренний человек, и мне приятно за него. А он радуется за меня, что, что чего я достиг и что у меня еще впереди.